Крышка. Их привлекает такой свет. Акул? Это пострашнее акул. Не пройдет и часа, как приплывут русалки. Попомни мои слова. А мы приманка. А я слыхал, что тот, кого поцелует русалка, ни за что не утонет. Не будь дураком. Все русалки женщины, сынок. И все небесной красоты, уж поверь. Но когда приходит время взбивать масло, выразимся так, они уволакивают моряков из шлюпок или с палубы корабля, развлекаются с ними, а потом тянут бедолаг ко дну, топят и жрат.